Добрый вечер. Это программа «Свой взгляд на мир». Сегодня с вами Мария Лекух и Павел Быков. Здравствуйте. И сегодня мы вспомним все самое интересное, что случилось в мире на этой неделе. Местное потребление как новая модель роста. В Китае завершился съезд Компартии. Все мы греки, и нас лишают будущего. По призыву профсоюза всеобщая забастовка прошла в Испании, Италии, Португалии, Греции и Франции. Мирно позволить штату Луизиана выйти из состава Соединенных Штатов Америки. Сторонники республиканской партии мечтают о своем государстве. И главная тема нашей программы – взрывы в Белоруссии, война кланов или нашествие городских сумасшедших. В Китае завершился съезд Компартии, избран новый Центральный комитет и Политбюро. Как и ожидалось, новым генеральным секретарем партии и председателем военного совета ЦК КПК стал Си Цзиньпинь, сменивший на этих постах Ху Цзиньтао. Ху таким образом не последовал примеру бывшего китайского руководителя Цзянь Цзиминя, который сохранял за собой пост верховного главнокомандующего на протяжении почти 3 лет после ухода с постов генсека партии и председателя страны. Весной Си Цзиньпин должен был официально занять также пост председателя КНР в рамках традиционной смены поколения, которая происходит в Китае раз в 10 лет. А нынешнего главу правительства Вэн Цзибао должен сменить его заместитель Ли Кэцан. На съезде, кстати, присутствовало 3 последних поколения китайских руководителей. Помимо уходящего Ху и новоиспеченного Си, почетное место в президиуме занимал и 86-летний Цзянь Цзиминь. Центральный комитет китайской компартии после съезда обновился наполовину. Новыми кадрами усилена и комиссия по вопросам партийной дисциплины, которая призвана вести борьбу с коррупцией. Именно коррупция, как подчеркнул в своей речи Ху Цзиньтао, грозила потопить партию и государство. В своей заключительной речи на закрытии съезда Ху Цзиньтао обозначил и другие важные направления китайской политики. Речь шла о концепции научного развития и прогрессе в области экологии. Действительно, бурный экономический рост, урбанизация, индустриализация последних десятилетий сильно усугубили экологические проблемы в стране. Сейчас рост, правда, замедлился до 8%. Это самый низкий показатель за последние 13 лет. Товарищ Ху призвал внедрять новую модель роста, основанную на увеличении потребления. Идеалы социализма при этом сомнению не подвергаются. Любопытно, что в дни партийного съезда китайский интернет работал с перебоями, но блогерам все равно удавалось прокомментировать происходящее. Многие наблюдатели отмечают, что отчетная речь Ху Цзиньтао чуть ли не слово в слово повторяла аналогичное выступление десятилетней давности, когда со своего поста уходил Цзянь Цзиминь. Тот тоже говорил о коррупции и о том, что надо дать больше свободы частному капиталу, хоть и не копировать при этом западные политические модели. Десятки тысяч человек вышли в среду на улицы европейских городов протестовать против мер жесткой экономии. Одновременно по призыву профсоюзов проходила всеобщая забастовка в Испании, Италии, Португалии, Греции и Франции. Лозунги гласили «Мы все греки» и «Нас лишают будущего». Интересно, что в Греции, переживающей наиболее острый долговой кризис, манифестации прошли довольно мирно и не были столь массовыми. А вот в Мадриде, Лиссабоне и ряде итальянских городов демонстрации закончились столкновениями с полицией. В испанской столице стражам правопорядка пришлось разгонять разгоряченных забастовщиков и безработных дубинками и резиновыми пулями. Около 30 карабинеров были ранены, несколько десятков человек задержаны. В Турине, Милане, Риме и Падуе участники акции разбивали окна банков, взрывали петарды и закидывали яйцами отделения агентств по сбору налогов. В Бреши протестующие захватили городской вокзал, так что пришлось приостановить движение поездов. Европейцы высказывали недовольство бюджетными урезаниями, сокращениями зарплат, реформами трудового законодательства и подчеркивали, что меры жесткой экономии не метод борьбы с кризисом, а способ сделать бедных еще беднее. В той же Испании уже без работы как минимум четверть трудоспособного населения. А испанское правительство собирается сэкономить до 2014 года еще 150 миллиардов евро. Португальские же власти в обмен на помощь ЕС и МВФ заложили в бюджет сокращения на 78 миллиардов. При этом экономического роста в еврозоне не намечается. Во Франции президент Олланд заявил, что считает забастовку не протестом, а выступлением в поддержку его политики. Профсоюзы, впрочем, возражают, считая, что действия нового президента и правительства мало чем отличаются от политики Саркози, и стране грозит рецессия. Сирийские оппозиционеры, находящиеся за пределами страны, создали новый объединенный альянс. В Катар в ночь на понедельник лидеры нескольких фракций подписали финальное соглашение о создании объединенной коалиции. В нее согласился войти и Сирийский национальный совет.
Чтобы избежать путаницы с последним, объединенная оппозиция решила назвать себя Национальной коалицией сирийских революционных сил и оппозиции. Коалицию возглавит исламский проповедник шейх Ахмед Маас Аль-Хатиб, широко известный в оппозиционных кругах. Следующая встреча коалиции состоится в Марокко, где, как ожидается, западные страны из так называемой группы друзей Сирии признают объединенную оппозицию единственным и легитимным представителем сирийского народа. Таковой коалицию уже признала Франция. Как заявил французский президент, Париж считает данное объединение оппозиции, цитирую, будущим временным правительством демократической Сирии, которое позволит покончить с режимом Башара Асада. Конец цитаты. Франция также пообещала рассмотреть вопрос о поставках оппозиционерам оружия. Ранее сирийскую национальную коалицию признали абсолютно легитимной 6 монархий Персидского залива, включая, естественно, Катар. А вот Лига арабских государств уточнила, что созданная коалиция является законной оппозицией, но не может выражать интересы всего сирийского народа. Оппозиционные политики в самой Сирии тоже считают, что альтернативное Асаду правительство не может формироваться в эмиграции. Тем временем гражданская война в Сирии вновь грозит выйти за пределы страны. На территории Голландских высот, по сообщениям из Израиля, разорвалось несколько снарядов, выпущенных с сирийской территории. В ответ израильские танки открыли предупредительный огонь по огневым точкам в Сирии. Армия обороны Израиля, в свою очередь, сообщила, что начинает в секторе Газа крупномасштабную операцию против террористических групп. Первой целью израильтян стал лидер самого мощного в палестинском анклаве оппозиционного формирования Хамас Аль-Джабари. Его гибель в среду подтвердил представитель самого движения Хамас. До этого 3 дня палестинцы и израильтяне обменивались ракетными ударами. И Тель-Авив подчеркивает, что объявленная антитеррористическая операция – это ответ на ракетные обстрелы. Однако наблюдатели отмечают, что через 2 месяца в Израиле грядут выборы. И именно с ними они связывают ужесточение риторики, разговоры израильских политиков и военных о необходимости изменить правила игры и усилить фактор сдерживания. Совбез ООН на закрытом экстренном совещании призвал обе стороны к прекращению огня. Сторонники республиканской партии в США пытаются пережить проигрыш на минувших выборах. Так, в прошедшие выходные в Аризоне была арестована некая Холли Соломон. Она так разозлилась на своего мужа, который не пошел голосовать против Барака Обамы, что сбила его внедорожником. Америка уже давно политически расколота на 2 примерно равных лагеря. Именно поэтому победа одного из кандидатов буквально вгоняет в депрессию добрую половину страны. Но после 6 ноября 2012 года раскол стал особенно заметен, и это отмечают практически все наблюдатели. Сегодня специальный сайт Белого дома, созданный специально для обращений граждан, захлестнула волна петиций примерно из половины штатов страны с требованием отпустить их родные штаты на волю. Для того, чтобы Белый дом дал официальный ответ на эти обращения, нужно, чтобы в течение месяца под документом набралось как минимум 25 тысяч подписей. Техас выполнил это требование мгновенно. Буквально за 1 день под петицией об отделении от Соединенных Штатов Америки было уже зафиксировано 70 тысяч подписей. И говорится там следующее. США продолжают переживать экономические затруднения, проистекающие из нежелания федерального правительства обуздать внутренние и внешние расходы. Техас имеет сбалансированный бюджет и 15-ю по объему экономику в мире. Поэтому он в состоянии выйти из США и существовать самостоятельно. Первая просьба об освобождении пришла из Луизианы уже 7 ноября, то есть на следующий день после выборов. Она призывает администрацию Обамы мирно позволить штату Луизиана выйти из состава Соединенных Штатов Америки и сформировать свое собственное правительство. Большинство петиций пока набрали от силы несколько тысяч подписей, поэтому вряд ли их авторы услышат ответ. Те же, кто, как Техас, смогли организоваться, и у них есть необходимое количество участников, получат, скорее всего, вежливый отказ, так как датированная 20 августа 1866 года президентская прокламация о том, что США и Техас заключают мир после гражданской войны, четко заявляет, что никакой штат не имеет права на выход из Союза. В США набирает силу скандал, в центре которого оказались сразу 2 ведущих американских силовика. Это уже бывший глава ЦРУ Дэвид Петреус и командующий войсками США в Афганистане Джон Аллен. Глава ЦРУ ушел в отставку в прошлую субботу. Причина – слишком близкие отношения Петреуса с журналисткой Полой Бродуэлл. Стоит отметить, что любовница генерала, бывший офицер военной разведки с высоким уровнем доступа к секретной информации, поэтому неудивительно, что Петреус доверял своей подруге. И, скорее всего, секретные данные, доступа к которым Броуден иметь не могла, но которые в ходе обыска были у нее обнаружены в ее компьютере, принадлежат самому Петреусу.
Возможно, они появились там во время работы над книгой о генерале. Ведь Пола Бродуэлл – автор биографической книги о Петреусе. Гром для Барака Обамы грянул всего через 48 часов после оглашения результатов выборов. В прошении об отставке глава ЦРУ Дэвид Петреус написал: «После 37 лет семейной жизни я допустил серьезный просчет, вступив в внебрачную связь. Такое поведение неприемлемо как для супруга, так и для главы нашей организации». Практически сразу после этого ФБР объявило о расследовании действий его преемника в Кабуле Джона Аллена. В Вашингтоне заговорили о том, что скандал может не только перетряхнуть всю команду Белого дома, но и серьезно изменить политику США в области безопасности. Оппоненты Барака Обаму обвиняют его в том, что, пожертвовав главой ЦРУ, он пытается замять другой скандал с нападением на консульство в Бенгази, которое случилось еще до выборов и которое теперь называют вторым 11 сентября. С предыдущего кризиса не прошло и 2 лет, как ситуация в Беларуси вновь обострилась. Отставка главы местного КГБ, взрыв около здания Витебского управления этого же ведомства, нарастающие слухи о неизбежности девальвации белорусской валюты. Все это до боли напоминает события 2011 года. Более того, взрыв в Витебске прогремел в ночь с 11 на 12 ноября, а теракт в Минском метро произошел, я напомню, 11 апреля. Это, а также такое совпадение, а также сообщение о том, что типы использованных взрывных устройств идентичны, заставляет предполагать, что за данными терактами стоят одни и те же люди. И это, скорее всего, не казненные весной этого года белорусы, которые были признаны виновными в проведении теракта в метро. Возникает вопрос, о чем же свидетельствуют эти взрывы? О росте низового протеста, который, не имея легальных механизмов выражения, перерождается в терроризм? Или же речь идет о попытках правящего режима подобным образом отвлечь внимание общества от экономических проблем? Впрочем, поверить в существование в Белоруссии разветвленной, хорошо законспирированной террористической сети как-то сложно. А против второй версии говорит тот факт, что главным козырем Лукашенко до недавних пор был неубиваемый аргумент, что, мол, возможно в Беларуси жить и посложнее, чем в России, но зато в Беларуси спокойно. В общем, однозначно указать на корни белорусского терроризма пока сложно. Но вот поставить диагноз белорусской экономики вполне можно уже сегодня. Основным столпом хозяйства Беларуси были сначала низкие цены на газ, затем возможность экспортировать в ЕС нефтепродукты, производимые из покупаемой по внутрироссийским ценам нефти. Однако Россия шаг за шагом отнимает у Лукашенко эти возможности. И до сих пор нереформированная белорусская экономика оказывается неконкурентоспособной. Информация о взрыве возле управления КГБ по Витебской области в воскресенье начала распространяться через социальные сети. Пользователи писали, что милиция метет с улиц молодежь. Жители окрестных домов утверждали, что сразу поняли, то была непростая пиротехника. Активист правозащитного Хельсинского комитета Павел Левинов отправился к зданию ведомства и попытался добиться комментария у КГБ или милиции, но тщетно. Правоохранительные органы задержали активиста, оштрафовав за нарушение правил дорожного движения. Левинов ходил по проезжей части. В понедельник представители КГБ выступили с официальной информацией по факту взрыва, назвав сработавшее устройство примитивным. Устройство представляло собой картонный или пластмассовый тубус, начиненный 50 или 70 граммами пиротехнической смеси, помещенной в металлическую банку без поражающих элементов. Устройство приведено в действие путем поджога. По делу о взрыве, которое квалифицируют как хулиганство, задержано 3 человека. Один из них, по выражению спецслужб, явно не совсем здоров и уже звонил в КГБ с бранью в адрес властей. А всего за неделю до случившегося в Витебске КГБ пришлось разбираться со взрывом в лесу в Гродненской области, вблизи польской границы. Тогда тоже никто не пострадал, и на днях белорусский канал ОНТ сообщил, что в Лидском районе той же Гродненской области бойцы отряда «Алмаз» задержали 36-летнего слесаря, который изготавливал для продажи самодельные взрывные устройства. При задержании у него якобы обнаружили 14 банок со взрывчаткой, а дома и в гараже склад оружия. Но инцидент у Витебского КГБ аналитики связывают прежде всего с недавней отставкой главы Белорусского комитета госбезопасности Вадима Зайцева. Официально его отстранили на время расследования смерти подчиненного, подполковника КГБ Александра Казака. В октябре того нашли застреленным из ружья в лесу недалеко от загородного дома. Последние события, которые произошли, связанные с Комитетом государственной безопасности, всем известно самоубийство подполковника Казака, ряд других вопросов, которые требуют тщательного расследования.
В этой связи президент принял решение освободить генерал-лейтенанта Зайцева Вадима Юрьевича от должности, исполнять обязанности председателя Комитета государственной безопасности поручено мне. Эксперты полагают, что раз на место Зайцева назначили не его зама, а госсекретаря Совбеза Леонида Мальцева, то Лукашенко, возможно, утратил доверие ко всей верхушке КГБ. И расследованием гибели казака дело не ограничится. При этом Зайцева считали личным другом сына Лукашенко Виктора, помощника президента по национальной безопасности. Однако есть основания рассматривать нынешнее отстранение главы КГБ как часть идущего уже пару лет процесса по установлению Виктором Лукашенко более жесткого контроля над силовыми структурами за счет поощрения конкуренции между КГБ и МВД. Ряд комментаторов также связывает последний инцидент со взрывами в 2005 году в Витебске и 2008 в Минске на День независимости, когда пострадало около 50 человек, а также с прошлогодним терактом в Минском метро, где погибло 15 и пострадали более 200. Виновными во всех взрывах были признаны двое уроженцев Витебска – Владислав Ковалев и Дмитрий Коновалов. Их казнили. Однако, по данным соцопросов, большинство белорусов не верят в официальную версию, считая, что в деле о теракте осталось слишком много невыясненных моментов, процесс был слишком поспешен, а приговор жесток. Происходящее в Беларуси мы обсудим с нашими гостями. У нас в студии заведующий отделом экономики Института стран СНГ Аза Мигранян. Аза, добрый вечер. Здравствуйте. А также заместитель директора Центра украинистики и белорусистики МГУ Богдан Беспалько. Богдан, здравствуйте. Добрый вечер. И, собственно, начнем с попытки понять, что же происходит в Беларуси. Я не знаю, там, насколько завязаны отставка руководителя КГБ, взрыв КГБ. Витебск вообще странное место. Оно поставляет разных людей. То в Минск, то там в тюрьмы. Это мы обсудим чуть позже. Что происходит? Происходит какое-то... То есть кто-то в КГБ пытается подсидеть Лукашенко, или Лукашенко боится КГБ собственного, созданного? Ну, на самом деле, мы, наверное, этого в ближайшее время точно не узнаем. Можем только об этом догадываться. И возможны варианты самые разные. Но я не стал бы увязывать взрыв в Витебске с отставкой председателя КГБ Беларуси. Точно так же, как и самоубийство или убийство подполковника Зайцева остается, на мой взгляд, и останется в ближайшее время загадкой. Прошу прощения, да, казака. Это я оговорился. Вот в данной ситуации мы можем только строить какие-либо догадки, и те из них, которые потом подтвердятся какими-либо действиями, они, соответственно, будут верными. В свое время Черчилль, по-моему, он говорил об интригах внутри кремлевских каких-то стен, как о схватке бульдогов под ковром. Ну, может быть, здесь масштаб несколько иной, там не бульдоги под ковром, там, не знаю, может быть, там щенки бульдога под ковром. Но можно догадываться о том, что там происходит, только по каким-то движениям, которые вот на поверхности мы можем увидеть. То, что взрыв произошел в Витебске, на мой взгляд, это просто незначительный информационный повод, раздутый средством массовой информации до какого-то значительного повода. Могу сказать, что в свое время в Москве, например, один из членов такой небольшой группировки, он обстрелял из обреза охотничьего ружья офис Единой России и офис ФСБ, по-моему, тоже и так далее. Да, что-то такое было. Но, тем не менее, это же не подают, как начало цветной революции, не подавали в Москве и в России там, и так далее. Хотя они как раз что-то похожее декларировали, ставили даже в качестве задач, но масштаб этой организации никак не соответствовал. Поэтому я думаю, что даже говорить о том, что сейчас в Беларуси кто-то пытается, скажем, там, дестабилизировать обстановку путем взрывов у здания КГБ в Витебске, не стоит, потому что сам масштаб этого взрыва, он очень незначительный. Скорее, здесь уже на дестабилизацию стали бы работать какие-то средства массовой информации. Те представители оппозиции, которые пытаются просто как-то засветиться, условно говоря, рядом с этим событием. Вот пришел, дескать, получить комментарий там, или получить объяснение, ему не дали, но в телевизор попал. Вот. Что касается председателя КГБ, силовые структуры – это всегда и опора, и опасность для власти. Поэтому, понимаете, опять же, следует смотреть за тем, что будет происходить после отставки председателя КГБ, проследить какой-то временной отрезок, вот, на мой взгляд. Тогда станет уже более-менее ясно, что было причиной отставки этого человека. Взрыв КГБ действительно может быть оказаться таким, странноватым, да, но там незадолго до этого взорвалось опять, там никто не погиб, но, насколько я понимаю, эта взрывчатка была аналогична той, которая взорвалась в Минском метро.
То есть люди, которые были, люди уже осуждены, расстреляны и представлены миру как некие одиночки сумасшедшие и неприятные, да? А здесь получается, что это не так, что что-то там зреет на этой территории. Нам, опять же, сложно судить, потому что та информация, которая проскальзывает, она не обязательно может оказаться реальной. Действительности. Нам не показывали типажи этих взрывных устройств, мы не проводили этот анализ, мы не использовали труд независимых экспертов по оценке этих взрывных устройств и взрывов. Это все может быть просто обычная, опять-таки, информационная утка. Что касается казненных по результатам расследования взрыва в Минском метро, опять же, мы не знаем, насколько они виновны или нет. Но могу сказать, что сама казнь, конечно, она была очень демонстративна. Она показывала, что Лукашенко, он готов очень жестко пресекать любые попытки дестабилизировать обстановку внутри страны. И должен сказать, что запрос на подобное жесткое обращение с преступниками, с теми, кто пытается разрушить, так скажем, стабильность, он имеет место быть не только в Беларуси, но и здесь, в России. Скажем, отставка Сердюкова была всеми воспринята на ура. Но если он будет назначен куда-то вместо наказания, после этого громкого скандала, который раскрутили абсолютно все СМИ, то это вызовет в обществе очередное, так скажем, недоумение. Потому что для большинства людей он и эти его любовницы, у которых там нашли 120 бриллиантовых там колец и так далее, они заслуживают сурового наказания. Ну, хотя бы самого сурового, там, не знаю, порицания, там, отставки, полного исключения из общественной и государственной жизни, если уж не тюремного заключения. Поэтому в данной ситуации Лукашенко, казнив этих людей, виновных или нет, он продемонстрировал всему миру, что он готов очень жестко драться как за свою власть, так и за стабильность в стране, что, по сути, сейчас это, в общем-то, одно и то же. Проблема Белоруссии в том, что это страна одного человека, режима точнее, и Белоруссии, и режима в ней. Что будет, когда Лукашенко уйдет с властной арены, неясно. Будет ли это какой-то социальный взрыв, революция, или это мирная передача власти, мы не знаем. Эти сценарии, они являются открытыми. Какой из них сработает, выстрелит, опять-таки неизвестно. Это зависит от массы геополитических условий, прежде всего от России, позиции российской элиты в том числе. Ну вот пока, исключая позицию, мы просто поговорим о позиции России отдельно, но у меня и у многих наблюдателей складывается ощущение, что в центре Европы зарождается монархия, судя по тому, что Лукашенко окружает скорее родственниками и детьми себя, а этот мальчик, легендарный бедный мальчик Коля, которого мне искренне жалко, просто уже ребенок, который понимает, что вот он хозяин Беларуси. Вот это возможный вариант? И какие экономические? То есть невозможно, по идее, сейчас абсолютная монархия, но это попытка ее построить. Какие-то последствия экономические тоже от этого будут, потому что это не жизнеспособная вещь. Понятно, да. Но увязывание той политической конъюнктуры и имиджевых игр, которые на сегодня мы наблюдаем в Беларуси с экономической ситуацией, но крайне опосредованно, и здесь нет прямого влияния одного процесса на другой. Есть, скорее всего, попытка каким-то образом убедить самого себя, я имею в виду главу режима и ближайшее окружение, в том, что данная позиция, она подтверждает устойчивость ситуации. На самом деле, если говорить об экономической ситуации, то влияние ее настолько велико, в том числе и на социально-психологическое состояние населения республики, и в большей степени на состояние настроения элиты. Поэтому в данном случае, на мой взгляд, экономическая нестабильность, ситуация на валютном рынке, которая всегда последние, по крайней мере, 2 периода, балансирует на грани дефолта, она побуждает как Лукашенко и его приближенных, так и возможные зачатки оппозиции действовать каким-то образом. Но эти действия крайне не отработанные, крайне неэффективные и неэффектные. Но вот такие политические решения, например, отставка КГБ, она может носить именно больше экономические? Я полагаю, что она, скорее всего, носит характер
или точнее вызвано и обусловлено необходимостью стабилизировать вокруг себя окружение для того, чтобы обеспечить безропотное и директивное исполнение всех указаний, распоряжений. Ибо сама система экономических отношений в Беларуси, впрочем, как и социально-политической жизни, она абсолютно в полном объеме базируется только лишь на прямом авторитарном директивном правлении. В этом смысле здесь, мне кажется, не играет роль приближенности главы КГБ и лояльности его к правящему клану. Скорее всего, это некая острастка для всех прочих на предмет того, что, в общем-то, ничто не вечно, кроме самого лидера. В данном случае это позволяет вносить определенную сумятицу и вот угрозу постоянных ротаций, смен, формируют большую исполнительность, и это может на какой-то небольшой промежуток времени позволить действительно держать стабильным и под контролем всю ситуацию, и экономическую, и социальную, и политическую. То есть это больше такая, скорее, внутриэлитная политика, чем массовая? То есть, то, что на мой взгляд, это, скорее всего, выражается именно целями поддержания дисциплины именно внутри элит, с тем, чтобы не дать и даже просто не позволить возникнуть таким мыслям, как некий крен в ту или иную сторону. Ну, потому что свою игру. Получается, что этот крен есть. Он возникает он так или есть. Иначе. Да. Если бы его не было, то, естественно, не было и попыток урезонить и ужесточить контроль и дисциплинированность, требования ответственности, лояльности всего окружения. В этом смысле экономическая ситуация, она требует большей авторитарности, ибо система, построенная в Беларуси, имеет абсолютно прямую директивную связь, и зависимость, она иерархична, она векторна и центробежна. Поэтому в данном случае все исходит от единого центра. А вот давайте последний раз поговорим про КГБ и оставим его в покое. То есть, если человек вынужден, достаточно авторитарный, с этим мы, в общем, все согласны, видимо, почувствовавший некоторую неустойчивость, раз вынужден действовать на опережение и там подчищать свои элиты, то проглядывает ли в этих элитах другой лидер, способный снести правление, ну, то есть Лукашенко и его клан сместить? Вот мы можем его увидеть не в оппозиции, которая выглядит достаточно слабой и давится только прям там ростками, да, вот росток появился, его задавили, а внутри, то есть он чего-то испугался. Ну, я бы согласился с тем, что, возможно, у некоторой части элиты этот тренд возникает очень так осторожно, и даже иногда они его пытаются как-то озвучить, как некоторые. Но среди этих людей, я абсолютно сейчас в этом убежден, по крайней мере, если ретроспективно смотреть, там нет лидера, который мог бы составить хотя бы малейшую конкуренцию Лукашенко. Так же, как и в самой элите. Элита это, там эти ростки давить-то нечего, они и сами между собой перегрызлись, и сами сгнили на корню и так далее. Причем хорошо получив при этом финансирование от Запада. Там, в общем-то, политика только была, скажем так, поддержание этих процессов. Такого лидера сейчас, по крайней мере, я не вижу. Ни внутри, ни в его окружении? Нет, ни внутри, ни в его окружении. Ну, может быть, это отчасти, конечно, действительно следствие той политики, о которой говорила Аза, когда люди, как раз способные к этому, они либо полностью блокируются при попытке войти хотя бы в самые небольшие властные структуры, либо при обнаружении хотя бы малейших тенденций они оттуда выбрасываются. Но наличие подобных тенденций у кого-то из политиков, даже окружения Лукашенко, оно не говорит о способностях этих людей к действительно, скажем так, захвату власти. Ну вот раньше как бы Лукашенко, одним из основных козырей Лукашенко было то, что он умеет лучше всех, то есть, по крайней мере, он так это подал, договориться с Россией. То есть, как бы это был его козырь, то есть он регулярно выбивал различные преференции для Украины, для Белоруссии, то есть для белорусской экономики, то есть для того, чтобы сохранять вот ту модель, которая есть. Но этого уже нет. То есть как бы сейчас ситуация поменялась, и Россия выкручивает руки Лукашенко. То есть уже как бы вот отбили Белтрансгаз, сейчас идет, насколько я знаю, давление по
Я бы с вами здесь согласился только частично, потому что пока Лукашенко власти, он способен добиваться уступок от России. Другое дело, что если раньше эти уступки были абсолютно, скажем так, безграничными, они были по первому требованию предоставляемы в расчете на то, что будут ответные уступки со стороны Белоруссии, какие-то очень значительные, либо экономические, либо геополитические, то сейчас, когда политика российских элит стала более рациональной, эти уступки стали уже менее значительными. Но и Россия, и Белоруссия, на мой взгляд, они геополитически друг к другу привязаны пока что. Соответственно, и Лукашенко будет получать эти уступки, и Россия будет их ему предоставлять. Но результатом размер этих уступок будет результатом уже взаимного торга. Пока Лукашенко у власти, он способен, соответственно, управлять и требовать уступок. Когда его кто-то сменит, это будет вынужден делать уже кто-то другой. А вот такой простой вопрос. Наверное, он даже покажется банальным, но все-таки для моего даже личного понимания, насколько Лукашенко все-таки является диктатором, насколько Лукашенко зависит от поддержки электората. Вот эти выборы, они вот насквозь действительно такие советские, фальсифицированные. Или существуют, потому что ни один, кроме как-то вот в частной беседе тут упомянутых северокорейских лидеров, не опирается на идеологию в чистом виде. То есть для того, чтобы вот так опереться, это надо 4 поколения выращивать очень послушных и очень дисциплинированных людей. Он опирается на какой-то, или есть у него поддержка внутри страны, или это вот уже грань такой воздух висит? На мой взгляд, поддержка есть. Просто, с другой стороны, степень фальсификации, она есть на любых выборах, и, конечно, там, может быть, даже не столько фальсификация играет роль, сколько административный ресурс. На любых выборах фальсификация всегда есть в пределах погрешности от 1 до 3%. Это я могу всегда признать. Но, на мой взгляд, сельское население и вообще население Беларуси, оно Лукашенко поддерживает, потому что в результате как информационной политики, так и геополитических условий оно видит в нем залог стабильности. В принципе, вполне справедливо. То есть, Беларусь, вот я даже слегка растерялась. То есть, в любом случае, он же не в безвоздушном пространстве находится, он живет в рамках некой мировой экономики. Лукашенко сумел создать определенную модель. Нет, он не то чтобы замкнул, но он сумел создать определенную модель, при которой Белоруссия сохранила в значительной степени свой суверенитет, и при этом она стала достаточно экономически успешной. Не важно, что это за счет, скажем, российских дотаций, пусть даже уменьшившихся, пусть даже благосостояние Белоруссии, оно сейчас в какой-то степени упало и так далее. Как политик он сумел добиться того, что Белоруссия сохранила свой экономический суверенитет и смогла наладить, в общем-то, более-менее достойную, нормальную экономическую жизнь. Поэтому население это ценит. Большинство населения ценит именно стабильность. А вы как думаете? Я поддержу коллегу в этом смысле, особенно в части поддержки населения. И мое мнение исходит из исследований. Когда анализируются вопросы роста заработной платы и доходов населения в Белоруссии, то они очень четко совпадают с периодами предвыборных кампаний. И вот эта прямая связь, она абсолютизирует доверие населения в данном случае к Лукашенко. В Беларуси и среди белорусских экспертов есть такой термин, как социальный контракт. И большинство экспертов, занимающихся вопросом соотношения политических и социально-экономических процессов, имеющих место в Беларуси, абсолютно точно высказывают мнение о прямой зависимости. Я просто приведу 2 цифры. Изначально в 95, 96, 97 года средний уровень заработной платы в Беларуси в долларах был от $50, не более, 48, 43 и так далее, и постепенно 51 повышался. То есть это вот тот период стабилизации, о котором мы говорим. А в дальнейшем, тут у нас прошло 3 этапа выборов, то на каждом из этих этапов были установлены в качестве предвыборных пунктов очень четкие суммы повышения заработной платы. Сначала это было 300, 400, и вот последняя цифра, которую никак не удается достигнуть, это $500 в среднем заработная плата на одного работающего белоруса. Неукоснительное стремление и надо дать должное, с экономической точки зрения, возможно, не совсем корректное и не рыночное, но тем не менее исполнение Лукашенко
данных обещаний обуславливает и поддержку населения. Эта поддержка колеблется в зависимости от степени удовлетворенности населения в данной конкретной ситуации. Естественно, последний кризис 2011 года сильно подшатнул степень доверия, так как население почувствовало, насколько зыбко та ситуация и те неустойчивые, те механизмы, которые обеспечивают этот постоянный рост. Давайте мы сейчас здесь прервемся на небольшую рекламу, а после этого продолжим. Как раз мы перейдем к тому кризису, посмотрим, что там происходило, и к нынешней экономической ситуации, которая в Беларуси сейчас тоже очень весьма довольно сложная. Мы продолжаем обсуждать происходящее в Беларуси с подробностями о состоянии экономики Беларуси. Екатерина Чинчаковская. У белорусов примета: прошли выборы, жди девальвации рубля. Так было в 2011-м, полгода спустя после президентских. Так, глядишь, случится и теперь, после парламентских. Впрочем, нынешние выборы оппозиция бойкотировала, и властям для победы не требовалось популистских обещаний, вроде обещания президента Лукашенко повысить всем зарплаты до $500. Кстати, после прошлогоднего обвала власти реализуют обещание уже не простым включением печатного станка, а путем честного отъема прибавки к зарплатам через повышение цен и тарифов. Производительность труда с ростом зарплат не повышается. Спрос на иностранную валюту растет. Но, по заверениям главы Национального банка, резкой девальвации в этом году точно не будет, разве что плавная, и то не раньше середины 2013-го. Мы видим, что каких-то серьезных существенных изменений не будет. У нас на счетах предприятий накопились огромные деньги, порядка $4 миллиардов в депозитах. На счетах населения имеется много валюты. Нет той необходимости, что сегодня как-то резко надо делать девальвацию. Глава Центробанка сообщила также, что ставка рефинансирования в этом году не опустится ниже 25-26%. Эксперты восприняли это как ужесточение кредитно-денежной политики. Нацбанк, по мнению наблюдателей, ведет борьбу с кризисом ликвидности на межбанковском рынке. Последнее время коммерческие банки занимали по отношению к белорусскому рублю явно спекулятивную позицию. Но Нацбанк, как финансовый регулятор, стремится остановить эти игры. Другую игру на нефтяном рынке уже самим белорусским властям пришлось прекратить по требованию России. По соглашению о сотрудничестве в рамках единого экономического пространства Белоруссия получает беспошлинно российскую нефть. Но все экспортные пошлины на нефтепродукты из российского сырья Минск должен перечислять России. Белоруссия, однако, нашла и воспользовалась лазейкой в этом соглашении, по которому не должна была перечислять России пошлины за растворители и разбавители. Фактически это прямогонный бензин с незначительными добавками. И все первое полугодие 2012-го Минск преспокойно зарабатывал на нем. Российская казна не досчиталась пошлин по разным оценкам от $1 миллиарда до $2 миллиардов. Зато белорусской экономике растворители с разбавителями обеспечили в первом полугодии аж до половины всего роста. Теперь же, когда по настоянию России этот бизнес прикрыт, и Москва сокращает поставки нефти на четверть, объемы валютной выручки Белоруссии существенно снизятся, и Белоруссия возвращается к внешнеторговому дефициту. На этом графике сравнивается первичное внешнеторговое сальдо и сальдо с учетом выплаченных в бюджет России пошлин на нефтепродукты. Экономика Беларуси, в общем-то, неплохая, если ее реформировать, если заняться, если модернизировать. Поэтому Лукашенко всегда одна игра – это поиск денег в России и на Западе. Он хочет сохранить власть, а для того, чтобы сохранить власть, он хочет сохранить эту абсолютно устаревшую экономическую модель, которая уже работает против экономики. Из последних планов президента Лукашенко выделяется его предложение допустить Белоруссию к добыче российского природного газа и нефти прямо на месторождениях в обмен на продажу России белорусских нефтеперерабатывающих предприятий. У нас сегодня ситуация в Беларуси тоже очень плохая. Примерно то, что было в 2011 году, как раз после выборов. То есть, получается такая повторяющийся сюжет, то есть, что Белоруссия, в общем-то, не может существовать в том виде белорусская экономика, как это было до сих пор. Есть ли какой-то выход? Выход, конечно же, есть. Этот выход зависит от того, какую модель экономического развития предпримет
и белорусское правительство, оно на сегодняшний день однозначно ориентировано на сохранение стабильной директивно-плановой экономической модели, которая основывается на валютной выручке, имеющейся от сырьевых поставок и, если назвать вещи своими именами, то реэкспорта нефтегазового сырья, в той или иной степени переработанной на предприятиях Беларуси. Данный вопрос достаточно явно получил свое подтверждение в летний период в августе, когда вот возник скандал с разбавителями и растворителями. Но решением проблемы это не стало, ибо смена политики не заложена в программах развития экономики Беларуси, а являясь крайне авторитарным и директивным режимом, как и любой другой режим, он не способен быстро меняться и адаптироваться с учетом условий. Поэтому по инерции происходит некое продолжение предыдущей политики, хотя есть определенное понимание, что необходимо каким-то образом изменять ситуацию. И это понимание, оно не добровольно, это вынужденное понимание, обусловлено в первую очередь дефицитом финансовых поступлений в Беларусь. Ибо, как мы понимаем, при всех графиках растущего экспорта чистая выручка и чистая торговая сальдо в Беларуси остается отрицательным, так как экспорт обусловлен большим сырьевым составляющим. И естественно, что вполне нормально, что сумма выручки экспортной выручки при ее росте пропорциональна сумме оттока валютных средств из страны, так как сырьевой составляющей в продукции белорусской экономики составляет в среднем по подсчетам от 60 до 70%. Это подсчеты, проведенные Европейским банком реконструкции, то есть фактически рост валовых показателей, он имеет всего лишь номинальный характер. Реально в экономике и в развитии экономики Беларуси на сегодняшний день при всех директивных направляющих действиях незначительно. И еще одну цифру по внешним инвестициям, которые как раз-таки и формируют перегрев экономики и постоянно резкие колебания на валютных и финансовых рынках, которые имеют характер накачивания достаточно дешевыми кредитными средствами, но при этом результатом не является развитие, модернизация, качественная смена, а является увеличение валовых объемов. Вот подобная экстенсификация, она никогда не приводит к качественным переменам. Если перегнуть и заставить переходить к повальной либерализации, к широкомасштабной приватизации, то здесь могут возникнуть другие эффекты. Эффекты шоковой терапии, которые все прочие страны пережили еще в 20 веке, то есть это 90-е годы. Для Беларуси сейчас это станет не столько крахом режима, это само собой разумеется, а это станет крахом населения и ментальности того состояния, которое очень долго искусственно удерживалось. Проблема заключается в том, что соотношение возможностей и готовности и бизнес-структур, и населения в меньшей степени к рыночным свободным отношениям крайне низкое. И в данной ситуации нужно выработать такую стратегию, которая бы ставила своим базовым принципом «не навреди». Ну, то есть, как минимум, сохранение. Да, как минимум, сохранение какого-то базиса с тем, чтобы продолжить наращивать уже не темпы роста, а качественные изменения, не ввергая практически все население в состояние банкротства. А вот возможно ли либерализация, там, частичная приватизация в Беларуси при сохранении существующего политического режима? То есть, потому что, в общем-то, сложный вопрос, но я думаю, что в принципе это все возможно. Другое дело, что это потребует некое количество времени и умения для режима. Но, конечно же, здесь, во-первых, потребуется опять-таки помощь России и, соответственно, какие-то уступки со стороны Беларуси. В принципе, если Беларусь будет интегрироваться с Россией,
соответственно, она сможет избежать вот этого социального краха. Одним из доводов против приватизации всегда была социальная политика, потому что она тогда была бы изменена как бы на 100%. Вот. Для того, чтобы избежать этого социального краха, действительно, Белоруссии нужно интегрироваться с Россией. Но формы этой интеграции должны создаваться как нечто новое, нечто совершенно еще до сих пор в рамках постсоветского, в общем-то, развития России и других стран еще не создававшееся. Если смогут белорусские элиты и российские прийти к этому, то, соответственно, тогда Белоруссия сможет избежать краха, перейдет к поэтапной приватизации. Скорее всего, это будет, соответственно, с участием российского бизнеса, я думаю, но на белорусских условиях. Активным причем участием. Да. И тогда Белоруссия, да, возможно, потеряет определенную часть политического суверенитета, которую она сейчас имеет, но она сможет этого краха избежать. А при этом нынешний режим сможет сохраниться? Или он в этой ситуации точно гибнет? Дело в том, что Лукашенко рано или поздно все равно должен будет уйти. То есть это достаточно скорый процесс, это в течение, там, не знаю, 5-6 лет там, и так далее. Он уже не сможет больше править. Вот как бы там его не обвиняли в монархии или в том, что он хочет даже наследника, но он сам это тоже понимает. Другое дело, что насколько будет катастрофическим переход от его правления к другому, никто не может сказать. Это все зависит тоже от развития той модели, которая будет выстроена вместе с российскими элитами. Я вообще не раз слышала такое мнение, что как только уйдет Лукашенко, единственное, что сможет сделать Белоруссия, чтобы защититься, это воссоединиться с Россией. Такой сценарий не существует больше. Он существует, но я думаю, что он маловероятен в том ключе, в котором его именно определяют. Это вот как бы слиться с Россией, что ли, и так далее. На слияние полное. К единому государству обратно. Де-факто это было бы, конечно, для Белоруссии очень хорошо. Но де-юре на это никто из белорусской элиты не пойдет. Ну, главное, для России бы это тоже создало массу проблем, потому что... По-моему, больше проблем для России. Да, оппозиционное движение, которое существует в Беларуси, оно бы еще больше усилилось. То есть, очевидно, на лозунгах... Существует союзное государство. В его рамках уже можно значительно интегрировать Белоруссию вот в это единое государство. Но пока что эти процессы тормозились именно самим Лукашенко ввиду, собственно, стремления ему держаться у власти как можно больших позициях независимости. Можно бы уже давно ввести, скажем, российский рубль, что сделало бы, соответственно, экономику Беларуси гораздо более привлекательной. Ну, вот вы говорите, что да, что Лукашенко там 5-6 лет еще поправит и уйдет. Ну, вот так, судя по тому, что он там начал строить себе какую-то шикарную новую резиденцию, как рассказывают белорусские наши друзья, то есть он, в общем, как бы 5-6 годами он не собирается ограничиваться. Ну, я думаю, что на самом деле ничего не знаю насчет резиденции, но Лукашенко... Он там где-то в центре Минска чуть ли прям. У него есть один большой недостаток у Лукашенко. Он иногда, реагируя, говорит и не думает, и это становится предметом упреков в его сторону. Вот недавно он назвал там поступок Литвы Жлобским, например, что вызвало, по сути, такую просто обиду со стороны литовского премьер-министра и так далее, и так далее. У него реактивность, но, в принципе, он рациональный политик, он хорошо это понимает, правда, да. Поэтому я думаю, что он прекрасно осознает, и большей частью вся эта игра, может быть, даже эта история с резиденцией запущена пиар-службами в пользу Лукашенко, чтобы убедить всех, что он действительно очень уверен в своих силах, и он очень-очень надолго будет у руля в Беларуси. Я бы, вот, если позволите, хотела бы добавить. Вопрос режима не сводила бы только к одной личности, господину Лукашенко. Потому что характер режима, он может сохраниться преемственным. И при другом лидере вопрос этот, скорее всего, зиждется на том, насколько и какими методами готова элита в нынешнем ее составе, либо в каких-то переформатированных составах, рассматривать проблемы экономической стабилизации и роста. И вот здесь важно два критерия. Это в первую очередь учитывать адекватность принимаемых решений, причем адекватность не только со стороны белорусского правительства, но еще и со стороны России. А неужели у них нет возможности? Вот все-таки Белоруссия, я прошу прощения, что я перебиваю, это пограничное, то есть это государство транзитер. Здесь Россия, а здесь Европа. Причем есть же еще Европа, да. Природа Белоруссии, там ее возможности, экологическая чистота.
очень лакомая часть не только для российских бизнесменов. Почему вот настолько, то есть понятно, почему интеграция с Россией происходит, а с той стороны неужели не будет людей, которые там в тот момент, когда зашатается кресло под нынешним лидером, не захотят все это, в общем, вот как раз забрать. Об адекватности я говорю именно с той точки зрения, что экономические ресурсы, даже если они не вполне развиты и несовершенны, тем не менее они всегда являются предметом торга. И в данном случае российская политика должна сформировать такой подход, при котором ее предложения были не только интересны и заманчивы, что до сих пор было в форме уступа, а когда они были бы конкурентоспособными. Причем конкурентоспособными и для российской стороны. А только в таком формате отношений могут возникнуть определенные реальные интеграционные сцепки на уровне микросотрудничества, не на уровне государственных соглашений в рамках союзного государства или ЕЭ, а именно на уровне конкретного бизнеса, конкретной отрасли. Чего сейчас практически Чего нет. сейчас пока еще не происходит. И вот как раз проблема России в том, что ей постоянно приходится идти на очередные уступки в ущерб собственной экономике, заключается в том, что пользуясь и находясь единственным на сегодняшний день стратегическим оплотом Беларуси, она не может продвинуть собственные бизнес-интересы, не может осуществить реальную интеграцию с тем, чтобы использовать и транзитный потенциал Беларуси в полном объеме, и коммуникационные, и в том числе природные ресурсы, технологические возможности и так далее, и так далее. Поэтому здесь должна быть адекватность. При этом мы ассоциируемся, насколько я понимаю, у белорусов все больше и больше с тем режимом, который может оказаться как бы гибельным. То есть в тот момент, когда режим падает, мы точно так же, как в ситуации с Грузией, мы вдруг оказываемся врагами. Это очень реальный сценарий. Я думаю, причем что... даже непримиримый. Нет, я думаю, что вряд ли, но просто поймите правильно, часть непримиримой белорусской оппозиции, она изначально базировала свою идеологию на противопоставлении себя России и русскому народу. Ну, грубо говоря, у них русофобская идеология. Для них Россия это оккупант, это страна, которая там еще до нашей эры гнобила белорусов и так далее, и так далее. На этом строится вся их идеология. Поэтому они изначально уже не будут воспринимать Россию, то есть будут воспринимать Россию с Лукашенко. Они сейчас это уже активно, соответственно, используют. Но это политики маргинального склада. А любой другой политик, если он действительно адекватный, как говорила Аза, и рациональный, то, естественно, он будет строить отношения с Россией на взаимовыгодных условиях. Что касается Евросоюза, то я боюсь просто, что условия, которые выдвинет Евросоюз, они будут для Белоруссии, ну, для, опять-таки, адекватной, рациональной белорусской элиты неприемлемыми. Никто не обещает Беларуси ни, соответственно, интеграции в Европейский Союз, или же это будет интеграция, опять же, на очень невыгодных для Беларуси условиях, которые, опять же, всю социальную политику там порушат. Польша вступала на своих условиях и в Евросоюз, и в ВТО. Для Белоруссии никто уступок никаких делать не будет. Ее будут принуждать. Вот как Россия принуждала Грузию к миру, так и Белоруссию будут принуждать к вступлению в какие-то структуры. Это сейчас уже, по сути, делается. Только режим политический при российской поддержке оказывается довольно устойчивым. У Беларуси есть масса инструментов для того, чтобы интегрироваться. Она будет председательствовать, скорее всего, в 2013 году в СНГ. Существует ОДКБ, существует масса организаций, которые направлены на интеграцию, но реально пока что не работают. Если белорусская элита действительно решит, что для нее единственное спасение – это интеграция, то есть она это поймет, тогда она эти все инструменты и будет использовать. У нас впереди еще немало времени, чтобы понять, как будут развиваться события. Просидит ли Лукашенко 6 лет, посидит ли он больше или меньше, будет ли это монархией в какой-то момент, такое уникальное образование, превратится ли Белоруссия в республику и станет ли она реальным партнером России на равных или вообще войдет в состав России. На все эти вопросы пока ответов у нас нет, но зато мы можем следить за ситуацией. Оставайтесь с нами. Спасибо большое. Спасибо большое. И в завершении наша традиционная рубрика «Тенденции недели». Сегодня это политическая ситуация в Японии и курс иены. Политическая чехарда в Японии, где премьер-министры с момента отставки Коидзуми в 2006 году меняются с пугающей быстротой, 6 премьеров за 6 лет, имеет все шансы продолжиться. Нынешний премьер Ясухи Канода, представляющий Демократическую партию, заявил, что готов распустить Нижнюю палату парламента. Причем произойти это может уже в эту пятницу, 16 ноября, то есть завтра.
При условии, конечно, что оппозиция согласится с проведением избирательной реформы, в частности, с сокращением числа мест в парламенте. И оппозиционная либерально-демократическая партия уже не замедлила согласиться с этой реформой. По-видимому, отчасти потому, что уровень поддержки нынешнего премьера японцами упал до 18%. И согласно опросам, на выборах, скорее всего, победит именно ЛДПЯ. Подобное развитие событий уже вызвало некоторое ослабление японской валюты, поскольку от либеральных демократов ожидают проведения более агрессивного смягчения денежной политики. Надо сказать, что для такого смягчения имеются все основания, поскольку курс иены вот уже 2 года колеблется в районе исторического максимума, периодически пробивает то вверх, то вниз отметку 80 йен за доллар. И если взглянуть на нынешнюю ситуацию с точки зрения технического анализа, то вполне можно прийти к выводу о приближающемся развороте тренда. Конечно, технический анализ не является точным способом прогнозирования. Однако, когда выводы теханализа начинают укладываться в логику политических решений и не противоречат фундаментальному анализу, а напомним, что главный торговый партнер Японии, Китай, входит сегодня в фазу замедления экономического роста, тогда подобные прогнозы, как правило, сбываются. Главное точно подгадать момент разворота. Это самое интересное, что мы хотели вам рассказать о событиях минувшей недели. Увидимся на следующей неделе в то же время, на том же месте. Счастливо. Всего вам доброго.